Сегодня я хочу обратиться к вам вот с, какой, с каким предложением. И к вам, и донести я хочу, чтобы все, но ну, я стопроцентно знаю, что все, слово в слово, что говорится, здесь будет известно в горосполкоме. Лично я, либо предприниматели Кривого Рога, Громадска рада Криворища, которая состоит из лидеров общественных организаций объявлений, и объединений, объявляет персональную ответственность чиновников города за все, что они совершают на своем рабочем месте, прикрываясь тем, что им приказывают. Я хочу, чтобы они понимали, да, пока мы можем вносить их только в черные книги позора. Но я верю, наступит момент, когда каждому из них придется ответить за их действия, за их поступки. И никого не оправдает то, что я на работе, и мне надо чем-то кормить свою семью. Есть в конце концов совесть, есть Бог. И каждому придется отвечать за его поступки. Те, кто работал на гестапо, тоже говорили, что они хотят жить, и что им надо. И в НКВД и те, кто работали, они говорили, а мы на работе. Я хочу, чтобы мы с вами не позволяли чиновникам издеваться над нами и собирали о всех о них информацию. И самых достойных будем с вами заносить в эту книгу позора.